Российский летчик, который на днях был освобожден из плена на границе Пакистана и Афганистана, вылетел на родину. Об этом агентству ТАСС сообщили в нашем посольстве в Исламабаде. Речь о Сергее Севастьянове. Он был штурманом вертолета Ми-17, который принадлежит властям одной из пакистанских провинций. 1,5 недели назад машина летела в Россию для прохождения техобслуживания. На востоке Афганистана ее обстреляли с земли талибы. В итоге аварийная посадка. Никто из 6 человек на борту не пострадал, но всех захватили боевики. Минувшую субботу в результате дипломатических усилий экипаж в полном составе был передан пакистанской стороне. С тех пор россиянин находился на территории нашей миссии в Исламабаде.